Канал юриста Валерия Табакова представляет «Убийство Портнова и Фарион. Заговор, чтобы спасти евроинтеграцию Украины». Здравствуйте, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. И сегодня мы попытаемся раскрыть тайну, от которой кровь стынет в жилах. Мы не побоимся заглянуть в темные уголки большой политики. Два громких убийства. Андрей Портнов и Ирина Фарион потрясли Украину и мир. Их застрелили с разницей менее года. И за этими преступлениями скрывается нечто большее, чем кажется на первый взгляд. Это не просто криминал. Это, возможно, часть заговора, связанного с судьбой Украины в Европе. Портнов – пророссийский стратег. Человек, который топил Евромайдан в крови. Фарион – радикальная националистка, чьи слова раскалывали страну. Они разные, но их объединяет одно. Оба, каждый по-своему, могли стоять на пути Украины к Европейскому Союзу. Что если их убрали, чтобы расчистить дорогу к Европе? Что если за этими убийствами стоят силы, которые решили: хватит хаоса, пора в ЕС? Сегодня мы разберем, как Портнов руководил антиевромайдановскими силами и, возможно, манипулировал националистами, такими как «Свобода», чтобы подорвать евроинтеграцию. Мы раскроем роль Пола Манафорта и его связи с Дональдом Трампом. И мы покажем, как Фарион, критиковавшая Венецианскую комиссию, стала угрозой реформам. Это полчаса правды, интриг и шокирующих открытий. Подпишитесь, поставьте лайк, напишите в комментариях, готовы ли вы заглянуть за кулисы. И держитесь крепко. Начинаем. Кто такие Андрей Портнов и Ирина Фарион? Почему их имена вызывают столько эмоций? Давайте разберемся. И я обещаю, вы будете потрясены. Андрей Портнов – это тень, нависшая над Украиной. Юрист, стратег, правая рука Януковича. С 2010 по 2014 год он был замглавы администрации президента, держа в кулаке суды и правоохранителей. Это он, Портнов, стоял за диктаторскими законами 16 января 2014 года, которые пытались задушить Евромайдан, крик Украины за европейское будущее. Эти законы – запрет митингов, арест за слова, цензура – были ударом по мечте о Европе. Портнов не просто противодействовал евроинтеграции. Он был мозгом антиевромайдановских сил, направленных на то, чтобы держать Украину в орбите России.
После бегства Януковича он скрывался в России, Крыму, Австрии. Но в 2019 году вернулся, чтобы снова плести интриги. По данным «Украинской правды», он сблизился с офисом президента Зеленского, с Олегом Татаровым. В 2021 году США ударили по нему санкциями за коррупцию и подрыв демократии. Портнов – это символ всего, что держит Украину подальше от Европы. Ирина Фарион – другая сторона медали, но не менее опасная. Экс-депутат от «Свободы», она была голосом радикального национализма. Ее слова о чистоте украинского языка, нападки на русскоязычных, включая наших героев ВСУ, разрывали страну на части. Но вот что шокирует. Фарион открыто критиковала Венецианскую комиссию, орган Совета Европы, который требовал от Украины защищать права нацменьшинств. В 2020 году она назвала их рекомендации по языковому закону посягательством на Украину и призывала их игнорировать. Это был вызов реформам, без которых в ЕС не попасть. Ее риторика, раскалывающая общество, была как нож в спину европейским ценностям, единству и толерантности. В 2023 году СБУ начала расследование против Фарион за подрыв морального духа армии. Она стала символом радикализма, который мешает Украине стать частью Европы. Как вам кажется, друзья, могли ли Портнов и Фарион, такие разные, стать мишенями из-за одного мотива? Напишите в комментариях, что вас цепляет. Теперь держитесь за подлокотники, потому что я расскажу, как Портнов, пророссийский интриган, мог использовать радикальных националистов, таких как «Свобода», чтобы топить евроинтеграцию. Это звучит как безумие, но факты говорят сами за себя. 2012 год. Свобода в Раде. В 2012 году партия «Свобода» во главе с Олегом Тягнебоком ворвалась в Верховную Раду, набрав 10,44% голосов. Радикальные националисты в парламенте. Это был шок. Но знаете, кто стоял за этим? Андрей Портнов и его теневые игры. Журналисты, такие как Сергей Лещенко, раскрыли, что успех «Свободы» был не случайным. Администрация Януковича, где Портнов держал суды, помогла «Свободе» пройти в Раду. Зачем? Чтобы создать хаос, расколоть общество и ослабить проевропейские силы. Ключевую роль сыграл Пол Манафорт, американский политтехнолог, мастер грязных кампаний. Манафорт работал на Януковича
с 2006 года, выстраивая стратегии «разделяй и властвуй». Он помог свободе усилить радикальную риторику, чтобы отвлечь внимание от коррупции режима и подорвать поддержку евроинтеграции. Портнов обеспечивал юридическое прикрытие, снимал ограничения, давил на оппонентов через суды. Манафорт и Трамп. Еще один поворот. Манафорт – это теневой игрок. В 2016 году он стал главой предвыборного штаба Дональда Трампа. Его уволили, когда вскрылись связи с Януковичем и Россией. Он передавал данные компании российским агентам. Это показывает, что Портнов был частью глобальной сети, где пророссийские интересы переплетались с радикализмом для подрыва европейских устремлений Украины. Портнов и Евромайдан. В 2013-2014 годах Портнов руководил антиевромайдановскими силами, координируя «Беркут» и суды против протестующих. Националисты, такие как Фарион, своей риторикой усиливали раскол, играя на руку Портнову. Их радикализм отталкивал умеренных украинцев от Европы, создавая хаос, выгодный России. Друзья, шокирует ли вас то, что Портнов мог использовать националистов, таких как «Свобода», против евроинтеграции? Делитесь в комментариях. А теперь давайте вглядимся в сами убийства. Это не просто преступление. Это сцена из триллера, где каждый выстрел кричит о большой политике. Убийство Портнова. 21 мая 2025 года. Мадрид. Элитный пригород Пасуэла де Аларкон. Андрей Портнов идет к американской школе. И вдруг 9 выстрелов. 5 попадают в цель. 4 в грудь, 1 в голову. Оружие западное. 9 на 19 мм парабеллум. Киллеры, 2 или 3, профессионалы, исчезают на мотоцикле и БМВ. Эль Паис пишет, что это заказное убийство, спланированное до мелочей. А теперь бомба. За 3 дня до смерти Портнов был в Киеве. 17-18 мая он встречался с Олегом Татаровым, зам главы офиса президента Зеленского, и Алексеем Сухачевым из Государственного бюро расследований. Пост на X от Добропани утверждает, он планировал пророссийский проект, который мог похоронить реформы для ЕС. Это был вызов евроинтеграции. И кто-то решил его остановить. Убийство Фарион. 19 июля 2024 год.
Львов, улица Масарика. Ирина Фарион получает пулю в голову прямо у своего дома. Подозреваемый, человек в панамке и очках, который следил за ней недели, оружие, травматический Форд 12R, предположительно, возможно, с глушителем. МВД Украины говорит, это заказное убийство, а исполнитель лишь пешка. Российская группировка NSWP берет ответственность, публикуя манифест. Но политолог Виталий Портников кричит, это провокация Кремля. Сходство, как молния. Оба убийства – работа профессионалов, хладнокровных и точных. Оба случились в разгар евроинтеграции, когда Украина борется за место в ЕС. Оба связаны с фигурами, чьи действия коррупция Портнова, радикализм Фарион тормозили реформы. И в обоих случаях витает тень России, но за ней может скрываться другой мотив. Друзья, чувствуете ли вы, что за этими убийствами стоит большая игра? Пишите в комментариях. Возможно, раскрытие убийства Портнова поможет понять, кто же заказал Фарион. И, наконец, мы подходим к сердцу нашей гипотезы. Портнов и Фарион были убраны, потому что стояли на пути Украины к Европе. Их действия, коррупция, радикализм, хаос угрожали мечте миллионов украинцев. Давайте разберем, как это могло случиться. Портнов, враг номер один реформ, был ядом в венах украинской системы. Его контроль над судами, включая Печерский и Шевченковский, позволял саботировать антикоррупционные реформы, без которых в ЕС не попасть. Он руководил антимайдановскими силами, топя в крови протесты за Европу. Его поездка в Киев в мае 2025 года, встречи с Татаровым, это был план реванша. Пост на X от доброй пани кричит: он готовил пророссийский проект, чтобы снова разорвать Украину. Кто-то сказал: хватит. Портнова убрали, чтобы спасти реформы. Фарион. Огонь, сжигающий единство. Она была другим врагом. Ее слова, как ножи, разрезавшие Украину, критикуя русскоязычных, включая наших героев ВСУ, она сеяла раздор. Но вот что шокирует. Она бросила вызов Венецианской комиссии, которая требовала прав для нацменьшинств. В 2020 году Фарион назвала их рекомендации атакой на Украину. Это было сопротивление реформам, без которых ЕС закроет двери. Ее радикализм мешал единству.
необходимому для Европы. Ее убрали, чтобы потушить этот пожар. Общий мотив. Портнов и Фарион – два лица хаоса. Он через коррупцию и пророссийские интриги, она через радикализм и раскол. Их устранение – это как хирургическая операция, чтобы спасти Украину для Европы. Кто за этим стоит? Украинские власти, Зеленский и его команда могли видеть в них угрозу. Портнов подрывал суды, Фарион – единство. Пост на X от Мирослава Олешко намекает: Зеленский был зол на Портнова. СБУ преследовала Фарион. Это был сигнал. Никто не остановит евроинтеграцию. Западные партнеры ЕС и США требуют реформ. Санкции против Портнова, критика радикализма в отчетах ЕС – это давление. Устранение двух этих фигур могло быть в их интересах. Российский след как маска, пост на X от пана Пачковского и манифест NSWP намекают на Россию. Но что, если Кремль убрал их, чтобы обвинить Украину и подорвать ее имидж перед ЕС? Друзья, кто, по-вашему, нажал на спусковой крючок? Украина, Запад или Россия, играющая в свои игры? Пишите. Как юрист я обязан быть честным. Давайте бросим вызов нашей версии. Есть ли в ней слабые места? Конечно. Но я покажу, почему она все равно держится. Нет доказательств. Ни в деле Портнова, ни в деле Фарион нет прямых улик, связывающих убийство с евроинтеграцией. Испанская полиция говорит о бизнесе, МВД Украины о личной неприязни. Но послушайте, заказные убийства – это тень, где доказательства тают. Профессионализм этих преступлений кричит о большой политике. Разные идеологии – Портнов пророссийский, Фарион националистка – как их объединить? Ответ прост. Оба создавали хаос. Он коррупцией, она радикализмом. Портнов использовал националистов, таких как «Свобода», чтобы разжигать раскол. Их цели совпали в одном – тормозить путь Украины в Европу. Слабое влияние Портнова. В 2025 году он был в Испании под санкциями. Разве он мог угрожать? Не верьте. Его встречи в Киеве показывают, он плел сети, чтобы вернуть влияние. Он был опасен. Другие мотивы – бизнес, как об этом говорит Загородний, месть за Крым, как вещает пан Пачковский, провокация России, NSWP. Но вот правда. Эти мотивы – часть пазла. Россия
могла убрать их, чтобы обвинить Украину, но результат один. Путь к ЕС стал чище. Что вас смущает в этой версии, друзья? Или все же она бьет в самую точку? Пишите. Итак, мы стоим на распутье. Убийство Портнова и Фарион – это не просто преступление. Это сигнал. Портнов, плетя пророссийские интриги и используя националистов, топил реформы. Фарион, бросая вызов Венецианской комиссии, разжигала раздор. Их убрали, чтобы расчистить дорогу в Европу. Кто это сделал? Зеленский, Запад или Россия, играющая в хаос? Мы можем только гадать. Но одно ясно. Украина рвется в ЕС. И никто не остановит эту мечту. Что вы чувствуете? Верите ли вы, друзья, что эти убийства – часть борьбы за Европу? Пишите в комментариях, делитесь своими версиями. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, жмите колокольчик, делитесь, донатьте. Вместе мы раскроем правду. С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч, где мы снова бросим вызов тайнам.